суши практически. Только без ничего. Жена заказала, я такой, что долго машину делать. 11 минут ехать. Это не бренд, цены такие, 3200, блин, Это 300. Максималка. или 3300, она же, ну, не сильно выходила дороже. Максималка 200 на или 350. 250. Ну, вот, наверное, ее, наверное, 250, 200. Вот, 400. да, вот, точно стояла. А в чем там разница? Панорама и кожаный. Вот эти боковые расширители точно, и больше не видно. Решетка, посмотри, она отличается. Ну, я говорю, там что-то вот не так. После Нового года прям платили и наряде тачку. Полгода ждать, короче. Я говорю, ну ладно, наберем, это 200 тысяч мне скидку сделали, там это. Ну, если 500, и пусть тебе там взяли 100, ты все равно на 200 выиграл. Ну, короче, Если я каждый приехал, я порвал, я говорю, ну ладно, просто тренинг, сколько вы оцените? Они говорят, выходят такие, типа, ну, 100 тысяч. 2,8 там шестерка мотор, конечно. Двигатель, короче, надо снимать, чтобы масло в коробке поменять. Да, серьезно? Это не разлетелось далеко еще. Не так, да? Бензин будет такой, ремонт 300. Серьезно? Нет, что там все закончилось А недавно. Не сошлись. Вроде так было полностью. Нормально так, я мур. Они очень хорошие. Он такой, блядь, как заголовок. Юрчик, когда в городе был, у брата было 12, он приезжал на свечка. Какого года там, 90-х какие-то там? 90-х их начали выпускать. Типа оригиналы, Присовский. Ну, без надписи оригинал. С какого по какой год? И тебе сейчас вытянет, с какого по какой год их выпускали. Кабан это знатная тачка. У людей они в коллекции. Давай, подержи. Ну, с какого по какой выпускали? Ну, я что-то Эмиратов. Да, ну это может еще бензиновые, они жрут до хера бензиновые. В Эмиратах они бензины обожают. Ну, я что-то не нашел, блядь, смотри. Не, почему? Я думал, а? Крузаки бензиновые есть. Ты что, конечно, их полно бензиновых. бензовые, И 200, и 100, и 300, V8, они да, все бензины. Это почему? V8, сейчас V6 идут все. Сейчас V8 на крузаках, а V6 тоже идут. Все стали на V6. Скоро будут гибридные электрические, хуля. Ну, я думаю, эти еще не скоро.